свинка Пеппа. Это мой младший брат Джордж. Это мама свинка. А вот папа свин. Свинка Пеппа. Мы моем машину. Папа свин собирается прокатить семью за город. Поехали. Вы готовы? Готовы! Да, папа свин, мы готовы. А вот машины нет. Она вся грязная. О, ничего страшного. Внутри она еще грязнее. Наш папа грязнуля. Наш папа грязнуля. Сколько тут хлама? Газеты. Это мои. Сласти. Это мои. Динозаврик. Динозавр. Нужно помыть машину перед тем, как ехать. О, ты права, мама-свинка. Мама, можно мы поможем? Да, если хотите. Ура! Папа-свин набрал теплой воды, чтобы мыть машину. Папа-свин моет крышу. Мама-свинка моет капот. Пеппа моет двери. Джордж хочет помыть окна. Но он слишком маленький. Бедненький. Давай помогу. Ай-яй-яй, Джордж уронил губку в лужицу. Джордж, ты опять испачкал машину. Я смою грязь. Пеппа, это вода грязная. Ну вот, Пеппа залила грязной водой всю машину. Ой. Ничего, мы помоем ее из шланга. Да, да. Можно мне держать шланг? Пеппа держит шланг. Папа свин включает воду. А где же вода? Пеппа, хватит! Прости, мама. Ой. Папа свин, скорее выключи воду. Только без паники. Ну и ну, все промокли. Зато машина чистая. И мы тоже. Идите посушитесь, а я вытру машину. Пока, папа. До встречи. Папа свин так хорошо вытер машину, что в ней видно отражение. О-хо-хо-хо-хо-хо. Какое смешное лицо. Ой, много смешных лиц. Это Пеппа и Джордж. И мама-свинка. Что за чистенькая машина. Да уж, в машинах я разбираюсь. Садитесь, я поведу. Ну что, все готовы? Готовы! Поехали! Надеюсь, в машине тоже будет чисто. Да, мама-свинка? Да, мама-свинка. Мама, теперь ты испачкала машину. Ну и мама. Мама грязнуля. Новая машина. Хе-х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 е-
Сегодня Пеппа и ее семья едут кататься в своей красной машине. Может быть, опустим крышу? Да, давай. Пеппа и Джордж любят свои машины. Все готовы? Готовы! Вперед! Я люблю нашу машину. И она тоже нас любит, правда? О, нет. Кажется, с машиной что-то не так. Что такое, папа? Я не знаю. Отвезем ее к дедушке Псу. Он починит. Правильно, мама свинка. Дедушка Пес работает в автомастерской. Он может починить любую машину. Ой-ой, папа свин, с вашей машиной что-то не так. Можете починить ее, дедушка Пес. Да, но на это уйдет весь день. Весь? А мы хотели прокатиться в машине. Ничего, возьмите эту машину, пока я чиню вашу. Ура! Спасибо, дедушка Пес. Опустить вам крышу? Давайте. Нажимаем на красную кнопку. Какая умная машина. Когда вернетесь, все будет готово. Спасибо, дедушка Пес. До свидания. До свидания. Пока. До свидания. Пеппа и ее семье нравится новая синяя машина. В этой машине столько кнопок. А для чего зелененькая кнопка, папа? Посмотрим. Чудо-окна! Папа, ты можешь опустить чудо-окна? А зачем синяя кнопка? Я не знаю. Посмотрим. Хорошая машина. Оставим ее? Нет, она не наша, Пеппа. Мы взяли ее на один день. О, нет. Кажется, будет дождь. Да, я подниму крышу. Так, какая же нужна кнопка? Ой, не это. Ага, наверное, вот это. Новая машина брызгала папу свина водой. Глупый папа, это не крыша. Вот это. Ой, не она. Вот это. На помощь! На помощь! Папа свин забыл, какая кнопка поднимает крышу. Кажется, я ей не нравлюсь. Попробуем красную. Ура! Но дождь уже кончился. Давайте опустим крышу. Да, какая же это кнопка? Красная! Ура! Дедушка Пес починил машину. Машина готова! Ура! Ура! Спасибо, дедушка Пес. Сдачи не надо. Спасибо, пап Свин. До свидания. До свидания. До свидания. Пока. Да, как хорошо в старой машине. Мне понравилась новая, но старую я люблю больше. А наша машина тоже нас любит. Правда? Замок ветров. Сегодня Пеппа и ее семья отправляются на прогулку. Пеппа, Джордж, мы поедем в замок ветров. А что это такое, папа? Это замок на высоком холме. Джордж любит замки. Наверное, замок ветров – это скучно для мальчишек. Нет, Пеппа, вот увидишь. Оттуда открывается чудесный вид. Мы увидим даже дом бабушки с дедушкой. Ух ты! Поехали! Я возьму карту, а мама поведет.
Ты уверен, папа Свин? Когда карта у тебя, мы вечно теряемся, а ты ворчишь. Мы не потеряемся. Я не буду ворчать. Замок ветров, мы уже едем. Мы уже близко? Не совсем. Может, хотите поиграть? Хотим! Давайте играть в «Я гляжу». Ладно, чур я первый. Папа Свин должен назвать цвет, а остальные угадать, про что он говорит. Я гляжу и нахожу что-то красного цвета. Красного? Мое платье! Правильно! Нет, это не твое платье. Машина! Правильно! Наша машина! Теперь я! Я гляжу и нахожу что-то синее. Майка Джорджа. Нет! Оно в нашей машине? Нет! Сдаетесь? Да. Небо! Синее небо! Я выиграла! Папа Свин, ты знаешь, где мы? Конечно, я знаю, где мы. Хотя на карте дорога выглядит немножко по-другому. О, папа Свин, мы потерялись. Вовсе нет. И как же нам доехать до замка ветров? Одну минутку. Я знаю, позвоним бабушке с дедушкой. Не нужно звонить бабушке с дедушкой. Я сам буду искать замок ветров хоть целый день. Мы не хотим ждать весь день. Алло, говорит дедушка Свин. Дедушка Свин, мы потерялись по дороге в замок ветров. Ты доверила карту папе Свину? Да, карту у папы Свина. Он все время ворчит. Я не ворчу. Вот лучший маршрут. Поезжайте-ка вперед, пока не увидите замок ветров. Спасибо, дедушка. Нужно ехать вперед до самого замка. Я так и думал. Вон, это и есть замок. Да, это замок ветров. Давай, машинка. Вперед, машинка, ты сможешь. Ура! Пеппа и ее семья доехали до замка ветров. Ух ты, какой большой. Пойдемте внутрь. Сверху замечательный вид. Вы посмотрите. Мама, это дом бабушки с дедушкой? Да, это он. Он так далеко. Давайте посмотрим в телескоп. Можно я первая? Да, а после тебя Джордж. Ух ты! Когда смотришь в телескоп, все становится больше. Я вижу бабушку с дедушкой. Смотри, Джордж. Бабушка, дедушка. Джордж машет рукой дедушке с бабушкой. Глупенький. Дедушка с бабушкой слишком далеко. Они не видят. Я знаю, мы им позвоним. Алло? Дедушка Свин, мы видим вас из замка ветров. Помашите нам. Бабушка с дедушкой машут нам руками. Мне нравится замок ветров.